Еще закон не отвердел, страна шумит, как непогода, хлестнула дерзко за предел нас озарившая свобода. Россия, сердцу милый край, душа сжимается от боли, уж сколько лет не слышит поле петушье пение, пёсий лай. Уж сколько лет наш тихий быт утратил мирные глаголы, как оспой ямами копыт изрыты пастбища и долы. Немолчный шепот, громкий стон, визжат тачанки и телеги. Ужель я сплю и вижу сон, как с копьями со всех сторон нас окружают печенеги? Не сон, не сон, я вижу в явь ничем не усыпленным взглядом, как лошадей пуская в плавь, отряды скачут за отрядом. Куда они? И где война? Степная вотнь не внемлет слову, не знаю, светит ли луна, или всадник обронил подкову, все спуталось. Но понял взор, страну родную, в край из края, огнем и саблями сверкая, междоусобно рвет раздор. Россия, страшный дивный звон, в деревьях бересь, в цветь подснежник. Откуда появился он, тебя встревоживший мятежник? Суровый гений, он меня влечет не по своей фигуре. Он не садился на коня и не летел навстречу буре. С плеча голов он не рубил, не обращал в побег пехоту. Одно в убийстве он любил, перепелиную охоту. Для нас условен стал герой. Мы любим тех, что в черных масках, а он с сопливой детворой зимой катался на салазках. И не носил он тех волос, что льют успех на женщин томных. Он с лысиной, как под нос, глядел скромней из самых скромных. Застенчивый, простой и милый, он будто сфинкса предо мной. Я не пойму, какую силой сумел потрясть он шар земной. Но он потряс. Шуми и вей, крути свирепей непогода, смывай с несчастного народа позор острогов и церквей. Была пора жестоких лет, нас пествовали злые лапы, на поприще крестьянских бед цвели имперские сатрапы. Монархия, зловещий смрад, веками шли пиры за пиром, и продал власть аристократ промышленникам и банкирам. Народ стонал, и в эту жуть страна ждала кого-нибудь. И он пришел, он мощным словом повел нас всех к истокам новым. Он нам сказал, чтоб кончить муки, берите все в рабочие руки. Для вас спасения больше нет, как ваша власть и ваш совет. И мы пошли под визг метели, куда глаза его глядели. Пошли туда, где видел он освобождение всех племен. И вот он умер. Плач досаден, не славят музы голос бед. Из меднолающих громадин салют последний даден, даден того, кто спас нас, больше нет. Его уж нет, а те, кто в живе, а те, кого оставил он страну в бушующем разливе, должны заковывать в бетон. Для них не скажешь, Ленин умер, их смерть к тоске не привела. Еще суровей и угрюмей они творят его дела.